Бойся, Серега, конечно, он же знаете. Впереди Майорка и город Солер. Там я еще не был. Сейчас посмотрим на него. Дует 12 узлов. Нам где-то еще в районе 10 миль, может даже меньше. Наш экипаж. Все на боевом посту стерегут мой сон. На первых рифах, просто чтобы было комфортнее идти. 10,8 ветер. Скорость не показывает, у нас что-то лак заболел.